эти последние 2 года, наверное, как бы этот вопрос обсуждался, неоднократно поднимался. То есть он инициировался объединением СОДА. Они испытывают определенный, значит, вот, недостаток в сырье, так, по ихнему мнению. Но вопрос, касающийся особо охраняемой природной территории, как памятник природы Шиханы, значит, о снятии статуса с данного памятника нами и не рассматривался, и не рассматривается. Потому что никаких оснований для снятия статуса сегодня мы не имеем. Вот. То есть для того, чтобы снять статус, мы должны говорить об утрате ценности данного памятника. Памятник он есть, существует, поэтому позиция нашего министерства, вопрос о снятии статуса мы не ставим.